Ежегодная благотворительная акция «Собери ребенка в школу» в республике уже переросла в добрую традицию. Перед Днем знаний свою лепту в благое дело вносят сотрудники различных министерств и ведомств, также муниципалитетов, да и просто неравнодушные жители, кто в состоянии оказать благотворительную помощь. Национальный телеканал принял участие в марафоне добра. В Плиеве наши сотрудники раздавали комплекты школьных принадлежностей. Жарида Халухоева расскажет об этом подробно. До начала нового учебного года остается чуть больше недели. Канун 1 сентября. Жаркое время не столько для учеников, сколько для родителей. Полностью собрать чадо – дело хлопотное и затратное. Для некоторых просто неподъемная задача. Именно поэтому сотрудники национальной телерадиокомпании отправились в Плиево, чтобы вручить нуждающимся учебные принадлежности. Юсуп Асканов в этом году пойдет во 2 класс. В школе прибавилось несколько новых предметов, а с ними и дополнительные расходы для бабушки. В семье есть еще один ребенок, которого также необходимо обеспечить школьными принадлежностями. Такая помощь для них очень ценна, делится Пятимат Асканова. Родители школьников признаются, приобрести все эти вещи самим было бы затруднительно, и оказанная помощь пришла как нельзя кстати. У Хади Чаниевой 6 детей, 4 из которых школьники. Единственный доход семьи – небольшой заработок отца. Его едва хватает на еду. То, что 1 сентября ее маленькая Раяна сможет наравне с остальными сидеть за партой и ни в чем не нуждаться, для нее большая радость. Национальная телерадиокомпания одной из первых провела эту акцию в республике. Помощь сегодня была оказана 3 детям из малоимущих и многодетных семей. Им вручили портфели со школьными принадлежностями, а также выделили денежные средства на приобретение школьной формы. Всероссийская акция «Собери ребенка в школу» охватывает большое количество семей, которые нуждаются действительно в этой помощи. Это малообеспеченные семьи, это семьи многодетные семьи, где более 3 и более детей. Это большая помощь в приобретении канцтоваров и школьной формы. Это хороший пример, когда человек помогает ближнему, соответственно, со стороны тоже это как бы плюс, потому что у других тоже возникает желание помочь, соответственно. Я считаю, что это очень хорошо. Спасибо вам большое. Спасибо за то внимание, которое вы оказали. Портфели собраны, учебники детям выдадут в школе. Осталось только учиться, учиться и еще раз учиться. И желательно на 5. Жарида Халухоева, Магомед Аскиев, Новости 24.